Здравствуйте, вы на канале Таиша. Меня зовут Татьяна. Давайте посмотрим сегодня такой расклад, который называется «Стучит, гремит, мчится». Что же стучит, гремит? Просится к вам на порог в вашу жизнь. Выбирайте, пожалуйста, первый, второй и третий вариант, загадывайте. Нажимайте на паузу, будем смотреть. Единички, стучит, гремит, мчится. Так, смотрите, единички. Здесь, в принципе, неплохая такая позиция, да? Ну, смотрите, здесь карта влюбленный. Может быть, человек, личность. Может быть, здесь какая-то парочка, да? Но здесь, скорее всего, люди. Люди, окружение, может быть и близкие, да, но здесь ситуация связана рыцарь мечей, может быть у кого-то с детками, да, друзья, товарищи, это скучно, например, поссорился, например, ваш ребенок с другом, да, или там что-то произошло, и человек позвонит, напишет, появится, потому что скучно, я же говорю, какие-то планы, какие-то предложения, новости, сообщения, известия, я же говорю, карта влюбленный, давай дружить, давай помиримся и так далее. Здесь, может быть, вы получите новости, сообщения, известия, например, да, послушайте, например, да, с кем-то так разговаривает, общается ребенок, да, карта информации, любознательности, активности, решительности, карта, может быть, выведывание какой-то, знаете, интригующей, хорошей информации, получения, да, но здесь карта влюбленных, может быть, и какая-то парочка, да, люди, окружение, может быть, здесь, я бы не сказала, что... Ну, может быть, да, и давайте рассмотрим вариант третье лицо, которое вмешивается в вашу личную жизнь, в ваши взаимоотношения, да, со своими желаниями, целями, планами, задумками. Здесь, повторюсь, как любимый, родной человек, может быть, прийти к вам с позитивом, да, с какой-то любятинкой, проснуться наконец-то из зимней спячки, вот, я хочу, люблю, подарочки, угощения, может быть, завязаться новые взаимоотношения, например, да, если вы одиноки, это не говорит, что человек придет с какой-то полностью, да, вы понравились, да, здесь какая-то рыцарь Пентакли, карта выгоды, когда человеку, ну, просто понравилось, например, да, хочется, может быть, даже и проявить какие-то знаки внимания по отношению к вам, тоже, с одной стороны, что-то сделать приятное, потому что вы нравитесь, да, может быть, и знакомый, друг, товарищ, давно забывшийся, бывший, может быть, повторюсь, и новый здесь прийти, карта влюбленные, очень многогранная позиция, может быть, да, вот проснулась любовь, кто-то проявляется с чувствами, примирениями, налаживание связи, общения, взаимодействия, карта влюбленные, да, любятинка какая-то. Ну, вы так посмотрите, ого, ничего себе, что это тут мы проснулись из зимней спячки, неужели весна проснулась, неужели, да, распускаются цветочки. Я же говорю, ну, может быть, здесь и падальщики в вашей жизни, в вашем окружении, да? Просто какой-то выпендрёж, понимаете? А давай я тебе расскажу, а давай поделюсь, а давай, может, я себе делаю чай, и тебе, может быть, сделать чай, да? А вы посмотрите, будете просто вот именно, знаете, не обращая такового внимания. Раньше вы тратили силы, время, энергии на игры, козни нехороших людей, кто проявлялся с какой-то любятинкой, может быть, здесь какая-то и пара, которые любят вас ограничить где-то в чем-то, поставить палки в колеса, испортить жизнь и испортить настроение здесь. Ну что вам? Здесь как рыцарь мечей, понимаете? Паш, простите. Не рыцарь, а паш. Вы будете заняты, увлечены своими делами, я говорю, и не будете обращать внимание, кто к вам с любятинкой, нежностью будет проявляться, преследуя какие-то свои цели, свои планы, потому что захотелось просто повыделываться, напомнить о себе, что вот мы же есть такие. Просто, может быть, потратить свое время, именно потратить ваше время, ваше внимание. Потому что люди, я же говорю, рыцарь Пентаклей, карта выгода, когда вы занимаетесь своими земными задачами и планами, но здесь хоть чуть-чуть приду, но немножко отвлеку, и обращу на себя внимание. Очень многогранная здесь позиция, дорогие мои единички, но
Ничего здесь плохого не будет. Говорю, прийти как хороший, позитивный человечек, да, с любятенькой, чувствами, эмоциями, целенаправленно, да. Но также, я же говорю, нехорошие, нездоровые личности, кто постоянно перекрывает вам дороги пути и мешает к вам в ваших земных задачах по работе. По работе. Но может быть здесь и соседи, которые любят отравлять жизнь. Да? Например, придет, ой, мне нужна помощь, мне нужно тут, а тут, а тут. И якобы с чувствами, и вы так посмотрите, да нет. Мне это не интересно. Может быть, да, давай тебе там, приходи ко мне в гости, попьем чай, я тебе секреты расскажу и так далее. Да нет, мне это не интересно. У меня есть свой чай, у меня есть свои плюшки и конфеточки. Вот такая здесь большая многогранная позиция. Мы рассмотрели, по-моему, все варианты единички. Для кого как может быть проиграться. Может быть, даже и все варианты. Да? Придет друг товарищ, знакомый с подарочками, угощениями какими-то. Да? Придет крыса по работе своими, вот именно, знаете, свою власть, какую-то свою величие. Посидела вы, получила обратку, теперь пришла что-то здесь проявиться, показать. Вот именно, знаете, какой-то свой выпендреж, а вы просто ноль на массу на этой личности, все. Карта проницательности, умение слушать, наблюдательности, сообразительности, бдительности, да, преследуя свои земные задачи, планы, не играя в выгоду этим людям. Вот так вот, единички, так, двоечка. Так, двоечки, здесь что-то планы. Планы здесь может быть связаны либо по работе, либо друзья, знакомые. Может быть и соседи, здесь тоже многогранная позиция, двоечки. Но здесь ничего плохого не будет. Здесь ничего. Смотрите, здесь показана Верховная Жрица. Здесь мы рассмотрим тоже несколько вариантов, для кого как может проиграться. Может быть, здесь, скорее всего, придет какая-то Верховная Жрица, да? Колдушка, могуйка, с кем у вас общение, взаимодействие, вы работаете, дружите, например. Может быть, и свекровь, теща, например, прийти. Может быть, и ваша сестра, да, напрямую, потому что какие-то свои желания, цели, планы, задумки, какую-то свою власть, какое-то свое величие здесь проявить, показать, напомнить о себе, да. Ну, может быть, прийти хитро, нагло, подло, так подковыристо, так игриво, вот хитро. Лиса здесь хочется создать. Может быть, как, понимаете, прийти сама, но может быть кого-то здесь подослать со своим коварным желанием, целями, планами, выгодой. Но может быть здесь также. Может быть, скрытые тайны, секреты, может быть, придет, пожалуется, например, расскажет о своих проблемах. Но здесь все-таки король Пентаклей, может быть, здесь новости, сообщения, известия, что-то здесь порадует Пентаклевый мужчина, может быть, связано с мужчиной, может быть, это вы мужчина, либо если вы дама, у вас мужчина, например, да, и третье лицо постоянно вмешивается в ваши личную жизнь, взаимоотношения, потому что здесь как личка, может быть, да, так и рабочие моменты. И здесь ваш мужчина будет преследовать свою выгоду, не будет играть под дудочку этого Змеелова. Но так же, как и варианты вы, мои дорогие дамы, здесь что вам, король Пентаклей, и вы здесь быть в мужских энергиях, преследовать себя, свою выгоду, не тратите время на игры козни, какую-то власть, какое-то величие со стороны Верховной Жрицы. Здесь, повторюсь, как сама, но может быть здесь у нее быть свои миньончики. Но знаете, здесь еще вариант, может быть, и вы быть Верховная Жрица, понимаете? Может быть, и вы здесь, занимаясь своими планами, задумками, здесь может быть, да и в личной жизни тоже, либо по работе, так же, как вариант, да, себя ограничивая. Чересчур, вот именно, знаете, где-то проявлять жесткость, где-то контроль, где-то сами себя, понимаете, отказывать в чем-то хорошем, позитивном в своей жизни. И у вас, например, да, вы, может быть, откроются ваши навыки, способности что-то
поймете понимание, осознание, где я в чем себя ограничиваю, с кем я ограничиваю, почему я даю себя ограничивать, как свои блоки, страхи по работе и в личной жизни. Также может быть и связано здесь с людьми какими-то, да, с кем вы работаете, кто находится в вашей жизни, окружении по работе, например, какие-то нездоровые, неадекватные личности, которые прикидываются, люди под масками, да, и почему я обращаю внимание, почему я себя застряю, застряю, да, да, обращаю свое внимание, я же говорю, что, где, как они делают, и понимаете, я же говорю, контроль, власть, защита. Почему я их боюсь, почему я защищаюсь, отгораживаюсь и сама себе перекрываю, что вам король Пентаклей. Карта ресурсов, денег, благополучия, статуса, величия, когда я не трачу уже, уходят какие-то загоны, какие-то блоки, какие-то ограничения, я же говорю. Где сами себя, понимаете, перекрываете благополучие, успех в своей жизни. Даже, я же говорю, тратя время. А знаете, что эти люди вам не страшны, вы их не боитесь, не опасайтесь, вам уже по боку на этих людей. Двоечки, и так может быть проиграться. Я же говорю, тайны, может быть здесь кто-то придет, например, зайдете в YouTube, либо в TikTok, например, да, куда-либо, в Telegram посмотрите расклад, и здесь какая-то верховная жрица вам тыкнет пальцем, потому что здесь все-таки двоечка жезлов, люди трудятся, работают, здесь как личная жизнь, понимаете, здесь планы партнерства, проекты, реализации, может быть, вы заостряли свое внимание по работе, что-то застопорилось, остановилось, да, и вы проявляете свои вот именно способности, ограничения, вот именно, знаете, у вас сила, у вас мощь, у вас дар есть. Но вы его сами где-то блокируете, ограничиваете свою силу, именно проявляя, я же говорю, жесткость, контроль, когда мы ждем, когда же пойдет, когда же попрет, когда пойдут предложения, да, когда же пойдут какие-то перспективы по работе. И вы вот больше как-то успокоитесь и будете знать, что все идет так, как нужно, всему свое время. Сейчас такой период, что я буду делать, трудиться, стараться, но я не буду себя ограничивать, не буду загонять себя в какие-то рамки ограничения, стопорить свое внимание, понимаете, я же говорю, жесткость, контроль, власть, смотреть, наблюдаем, ждем, когда же мы, вот именно, знаете, глаз да глаз, может быть, даже вести. Может быть, за людьми, ситуациями, нехорошими в вашей жизни, также связано как с личной жизнью, а также и с вашими планами, реализациями по работе. Также, я же говорю, запреты, как и в личной жизни, когда же мой любимый придет и так далее, когда уже у меня будет нормальные, адекватные взаимоотношения. Если, я же говорю, связано, может быть, с мужчиной, я же говорю, ваш мужчина, может быть, да, свекровь, теща, например, да, может быть, там ситуация по работе связана, какая-то крыса, да, пойдет, конечно, что-то нехорошее сделать, какую-то игру, например, дашь вашему мужчину, здесь будет все хорошо. Король Пентакли будет преследовать свою выгоду, не даст каким-то играм, козням, провокациям создать здесь верховной жрицы. Понимаете, это и творчество, и мудрость, и понимание, и мысль, слово, совет, гармония. Просто, я же говорю, понимание, я же говорю, что, как, для чего и чем, что дано в этой жизни. Я же говорю, но здесь ситуация именно двоечка жезлов. Двое людей что-то делают, либо люди по партнерству, знакомые, да. Может быть, здесь двое каких-то демонов в вашей жизни, окружения, да. Потому что здесь все-таки, я же говорю, новости, сообщения, известия и планы, я говорю, здесь все-таки карта короля мечевого, карта жесткости, власти, контроля и ограничений Божьего. Вот именно, знаете, прийти, я же говорю, вот какой-то мне выпендрёж от нехороших людей идет. Здесь, я же говорю, какая-то соперница может быть, я же говорю, как у вас, может быть, и на работе у вашего мужчины, например, да. Может быть, повторюсь еще раз, свекровь, теща, кума, например.
Может быть, это и соседка. Ну, что здесь хорошо? Карта выгоды. Вы будете тратить время на себя, вы преследовать будете только свои земные задачи и планы, не будете играть под дудочку этого змеелова. Особенно, я же говорю, также, я же говорю, связано с вашими ограничениями, я же говорю, как тоже глобальная здесь позиция, я же говорю. Карта прозрения, понимания. Почему, для чего и как, почему я даю себя ограничить, почему я боюсь, почему и зачем. Ведь идет все так, как нужно. Я правильно все делаю, не спешу, не тороплюсь, я вкладываю. Я не сижу здесь, да, не занимаюсь какой-то ленью и так далее здесь. Вот такая здесь интересная позиция, хочется сказать, для двоечек, но очень и очень хорошая. Но я же говорю, какая бы здесь ни была подсадная уточка. Кто здесь может быть, понимаете, все время вам гаденыш какой-то. Здесь вот, знаете, я же говорю, вот как двое людей проигрываются, мужчина и женщина, может быть, здесь пара какие-то, да? Какие-то игры, какие-то козни, я же говорю. Может быть, даже и воздействия здесь с одной стороны. Проигрываться однозначно могут. Потому что все-таки, я же говорю, цель, власть и ограничения, контроль. Может быть, здесь придет, я же говорю, узнать, сунуть нос, разведку какую-то произвести, может быть, напрямую к вам, может быть, через кого-то. Вашего любимого человека, может быть, даже через вашего сына, да, сунуть нос какая-то крыса, разведку, что, где, как у вас происходит в жизни, типа прикинуться такой, знаете, хороший, мягкой, пушистой, я же говорю, таким добродушным божьим одуванчиком. Но здесь не божий одуванчик, дорогие мои, здесь не божий одуванчик, карта дьявола. Карта дьявола, кто ж тут божий одуванчик? А здесь, я же говорю, вы для этого человека соперник, конкурент. Может быть, я же говорю, со своими планами, со своими желаниями, со своей, может быть, даже просьбой и игрой коварной. Но здесь мужчина, я же говорю, либо вы будете преследовать свою выгоду. Здесь нехорошая личность, большая многогранная позиция для двоечек, но хорошая. Хорошая. Троечки. Троечки, давайте посмотрим троечки. Ну, здесь хорошая, вам приходит девяточка пентаклей. Это деньги, это финансы, это благополучие. Здесь что-то связано с прошлым, прошлое. Смотрите, может быть, блоки, страхи. Здесь не для всех проиграться, мне больше идет как дама, у которой есть ребенок. Может быть, здесь дама, для которой вы ребенок. Здесь какое-то ненормальное, больное, психически, психологически неадекватная личность, да. Может быть, дама, которая вам делала постоянно, вот якорила вас, триггерила, вот именно, знаете, не отпускала это. Прошлое ходила по пятам, прошлое ходила, вот именно, знаете, к призракам следом, вот именно и днем, и ночью преследовала. Из-за этой личности у вас были финансовые проблемы, сложности. Здесь либо близкий человек, может быть, сосед, кто угодно. Я думаю, вы сами поймете, троечки. Здесь из-за этого человека, я уже говорю, были у вас проблемы, ограничения в девяточке пентаклей. Потому что, я же говорю, может быть, это и ваши собственные страхи, да, что было, произошло какая-то негативная ситуация в прошлом, да, и вы просто, ну, иногда зависали просто, нагоняли сами на себя кошмарики, кумарики, страхи, ограничения были, и здесь, как говорится, все хватит. Хватит мне себя кошмарить, хватит мне себя кумарить, все, прорыв, понимаете, действие, активность, я же говорю, хватит, я же говорю, и вы выходите на девяточку в пентакле, вы отпускаете все прошлое, все страхи, все ограничения, что вам даст рыцарь чаш, это легкость, это фух, как выдох какой-то, да, новенький глоток, это удовольствие, это позитив, когда мы радуемся, наполняемся и вдохновляемся. Но, может быть, знаете, не для всех проиграться все-таки.
может быть, да, нежданно-негаданно придет здесь какое-то существо, из-за которого у вас здесь проблемы, существо из прошлого. Давно дружили, общались, но это существо постоянно за вами смотрит, гадает, расклады на вас делает и магические воздействия, да, нежданно-негаданно, может быть, прийти, появиться и плакать. Плакать, какая бедная, несчастная и так далее, но вы не будете обращать внимание, вы будете улыбаться, может быть, да, что-то новость, сообщение, известие, информацию, может быть, да, получите об этом существе, которое вас ограничивало, как говорится, да, вы просто здесь поулыбаетесь. Я, думаю, все-таки кубки это эмоциональная карта, да, надеюсь, здесь никто ничего не будет просить, помогите, спасите, я там, за мной нужно, допустим, слегла эта крыса, да, в больничку. Ну, например, ваша свекровь, да, вы помогите, спасите, нужно там больная, неходячая и так далее, горшки вынести и так далее, денежки, финансы я дам, только прибежите, помогите, я же говорю, может быть, ну, и давайте рассмотрим этот вариант, да, карта эмоций, да иди ты куда подальше, ты мне гадила, я буду тебе помогать, приходить и так далее, еще горшки за тебя, потому что ты лежачая, неходячая и так далее. Рассмотрим все варианты, для кого как проиграться, потому что здесь новости, сообщения, известия, быстрота действия, гнев, эмоции вот именно, да, но здесь все-таки карта ограничений, страхов, блоков, плохого самочувствия, болезни. Может быть, просто прийти, я же говорю, позвонит, например, да, может быть, напрямую к вам, может быть, через близкого человека, например, да, и будет жалеться, плакаться, какая она бедная, несчастная, ну что вам, девяточка пентаклей, здесь все-таки, я же говорю, мне кажется, проиграется для вас со знаком плюс, говорю, карта выдоха, удовольствия, эмоционального такого, знаете, позитивчика в жизни. Понимаете, я же говорю, здесь упадок сил, ограничений, беспомощности, как простуда, болезнь какая-то. Когда человек заперт в своей квартире, в своих возможностях, карта госпитализации в прямом и переносном смысле слова. Полностью ограничено. Кто-то скажет, все, хватит, идите вы все лес куда подальше. Все прошлое, все ограничения, я говорю, идите вы, я говорю, я иду в девяточку пентаклей, карта легкости, вот, фух. Вот мне такая информация идет для троечек. Когда слишком много проблем, вы сами себя нагрузили свою хорошую, светлую голову. Якорили, триггерили, да, себя же людьми, теми, которые вообще недостойны, чтобы они находились даже не то, чтобы рядом, а даже в вашей голове. Хочется сказать вот так. Вы распирали свои мысли, свою энергию на этих людей и сами же закрывали себе благополучие вашей жизни, я говорю. Ну, может быть, прийти к Мегера, я говорю. Но вы здесь вообще, я говорю, вы здесь не потеряете, не пострадаете, я говорю, просто поулыбаетесь. Либо, я говорю, будете заниматься своими делами, я говорю, увлечены и вообще. Потому что все-таки восьмерочка мечей. Здесь, говорю, по шестерочке чаш. Это прошлое, ностальгия, триггер какой-то, якорь, который постоянно давил и не отпускал. Ну, здесь дама. Кто здесь? Здесь дама, мне показывается. Императрица, дама, у которой здесь детки. Дама, которая, знаете, вас подчиняла, подавляла. Дама, может быть, знаете, прикинуться мягкой, белой, пушистой. Но здесь крыса, я же говорю, постоянно козни, я же говорю, магическое воздействие делал. Карта луны, мрак, тьмы, я же говорю, закулисные игры, интриги, я же говорю, карта повешенного. Хотела вас подвесить, ограничить, внушить, подчинить под себя. Я же говорю, игру здесь вела какая-то дама ради своей выгоды. Вот так вот. Здесь с кем-то у вас борьба, сражение, острая какая-то накаленная ситуация могла произойти. Троечки, вот такая ситуация. Но здесь для вас все-таки хорошая ситуация, хорошая. А может быть, здесь при смерти приболела, да и вы хоть выдохните.
Наконец-то буду я заострять свое время, внимание, тратить всю свою энергию на благополучие, то, которое я строю, создаю в своей жизни. Потому что вы могли тратить время, энергию, все на борьбу с этой личностью. Вот такая здесь многогранная позиция для троечек. Но здесь, я говорю, эгоистка какая-то, которая вас ограничивала, закрывала, что вот зажженная, подло помешанная на деньгах, на финансах, чтобы своя попа здесь постоянно находилась в тепле. Но не может вам подгадить, не может здесь реализовать свои коварные желания, цели, планы, задумки, но никак не может. Может быть, благодаря этой личности у вас была, я же говорю, депрессия, апатия, раздражительность, я же говорю, когда, я же говорю, не приходили деньги, финансы, благополучие, которые вы хотите получить, к чему вы здесь стремитесь и стараетесь, и двигаетесь. Вот такая здесь позиция, дорогие мои. Троечки здесь хорошо, все хорошо. Придут денежки, финансы, ограничения, блоки, страхи, все демоны уйдут, отойдут на задний план. Может быть, даже здесь уже кто-то близкий, семья, либо близкие, либо именно человек семейный человек. Вот так вот, дорогие мои. Спасибо за просмотр и увидимся. До новых встреч. Пока-пока.